Всем привет! Я приехал в другой город, Сеусан называется, потому что там, где я был, 2 дня не было работы из-за дождей. Я надеюсь, что сейчас я найду знакомого, правда так сложно, у него нету телефона, с ним не связаться, но он подсказал, в каком кафе он может быть, или там его могут знать. Он мне подскажет, где находится Арбайт, биржа труда, где эта работа. И, короче, сейчас я вам покажу, это небольшой городок, здесь рынок находится. Вот, смотри. Тут, короче, бабки торгуют всякими зеленью, фруктами, овощами. Чесночок фасовый. Я смотрю, в Южной Корее очень популярен чеснок и лук. Очень часто увидишь, как продают чеснок и лук. Видимо, у них этого добра очень много растет. Ой, нихуя себе, какой огромный кабачок. Охуеть. Very big. О, а здесь у нас угри. Пиздец, какие страшные. Ёбаный в рот, а тут рыба. Какая-то мелкая рыбешка. Так, тут тусняк какой-то. Жрачка. Арсео. Да, Арсео, это здравствуйте. Вот, бля, какие ракушки. О, ракушки, ракушки. Прям как в Таиланде, Арсео. Осьминог. 삼는 게 없어? 없어. Бля, рыбы какие. Какие пиздец плоские рыбы. А здесь угри. Нихуя себе, как много угрей. Опа. Бедненькие. Жизнь когда плавать. Фрукты тут достаточно дорогие по сравнению с Таиландом. Вот такие у них маленькие дыньки продаются. Да, сливы по 3000. Абрикосики по 3, по 5. То есть 3000 это 100 бат по-тайски за килограмм. Достаточно много. О. Вот. А тут соленья продаются, соленые всякие сифуды, рыбы. Йоу, рынок какой огромный. Там уже почти все закрыто, туда я дальше не пойду. Нихуя себе рыбы. О, кокаин. Так, почем килограмм кокаина? А, нет, это соль. Рыба соленая. Рыба.
Да, времени уже почти 6:30 вечера. Конечно, тут половина уже киосков закрыта. Ну, кое-что мы увидели. Да, таких ракушек я даже в Таиланде не видел. Ой, ёба. Щупальца. А это похоже на сердце. Ракушки зеленые. Опять угри. И там угри. Очень много угрей продается. Да уж. Вот такой вот рыночек. Рыба соленая продается. Разделывают рыбу. Трава зеленая продается. Ну вот, в основном рынок уже закрыл наполовину. Ну да, время уже почти без 15:07 вечера. Так вот. Все. Дальше я пойду искать этого знакомого. Надеюсь, я его увижу в этом бильярд-клубе. И тогда мы состыкуемся. И завтра, возможно, поработаю в этом городе Сеул-Сан. Всего хорошего. Увидимся на следующем видео. Если вам мое видео понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Если есть какие вопросы, пишите. Я на них отвечу. Все. На связи. Я вас люблю. Пока.